Чайник смотри, ёпту. Чайник смотри, Ничего, чайник, блядь, смотрите. Вон. До свидания, нахуй. Эдик, пить будешь? Пить буду. Будешь? Сколько? Да. Много будет. Много? Ты сколько занимаешься уже СТО, Эдик? Че? Ну, СТО сколько занимаешься? Да вон, блядь, полгода, нахуй, блядь, как столяром, блядь, пришли, нахуй, так, блядь. Эдик, А что с этим двигателем, Эдик? что с этим двигателем произошло? Ну, это проблема, нахуй, ребята. Ну ты же 108, ты должен знать. Не, А ты кто? не, страшно. А ты кто? Эдик. Я крутитель. Какой... Эдик, надо же соображать за полгода, можешь научиться чему-то? Нет. За полгода научишься точно ничему, нахуй. Ну, Отвечаю, блядь. он должен был научиться клапана регулировать Нет, или что-то. не это. Нет. Без проблем. Я поменяю, блядь, может быть, стойки, нахуй, может, что-то еще. Но Ой, блядь, два, одна. чё?